Девчонки, мальчишки, вот зашла в рощу. В рощу иду не по центральной улочке, а приближенно к больнице, к нашей, к Сосновой роще. Так что вот так я чуть-чуть здесь побуду. Хотела птичек покормить. Птичек покормить, а туда-то я не пойду, там народу никого нет. Нет смысла. Сейчас я где-то здесь птичек найду и покормлю их. Взяла из дома. Взяла из дома кое-что. Увидела кормушки. Наверное, пойду к кормушкам подойду. Туда птичкам брошу. Девчонки, мальчишки, приветики. Марина себя сегодня лучше чувствует. Я и себя, и в глаза-то у меня никакие веки не опухшие. Ничего, а то что это такое? Болела. Вот 3 дня какой-то такой был. Настроение нехорошее. Сегодня стало лучше мне. А мукбанг с крылышками делала с опухшими веками. Представляете? А сейчас все нормально. Пойду кормить птичек. Хотя там еще одна девушка кормят птичек. Сейчас я вам покажу. Да. Иду, сейчас я их покормлю тоже. Взяла им покушать. Здесь-то хлебушек вот валяется. Он уже мороженый при такой температуре. А это я им из дома принесла. Поэтому легко им кушать. Кушайте, мои ребятки. Кушайте, мои. Кто вы там? Голчатки, голуби. Да-да, кушайте. Кушайте. Девчонки, ну все, видите. Не знаю, пройтись мне туда подальше или нет. Пройтись мне туда подальше или нет. Вот, в роще. Сегодня солнышко хорошо светит, поэтому Марина вышла. Думаю, дай витамин D приму. Витамин D. Девчонки, посмотрите, видите, у меня даже и веки не опухшие верхние. Видно, что-то сердцем у меня было. Сердечно, когда верхние, это сердечно. Тут еще... Я слушаю. Птички. Я думаю, что шум такой? Это там снег возле больницы чистит. Пойдемте, посмотрим. Послушаем чуть-чуть. Чуть-чуть послушаем природу февральскую. Когда эти морозы уже сколько они продержатся, не знаю. Ой, сейчас еще чуть-чуть погуляю и пойду. Вот она, природа. Смотрите, птички. Природа живет, природа существует. Ой. Вот, я говорю, удивляешься всему, что в мире творится. Ради чего? Ради чего? Ради денег. Все хапают, никак не нахапаются. Чуть-чуть повыше поднимусь. Чуть-чуть повыше поднимусь. Вот здесь вот хорошая такая съемочка. Я имею в виду, с дерева падают снежинки. И получается как будто бы туман. Как будто бы туман. Вот видите? Сегодня Марина себе нравится. Вот, а до этого нет, плохо себя чувствовала. Вот что значит перезагрузка. Перезагрузка. Солнышко светит. Лыжник поехал. Лыжник поехал. Мужчина. Собаки гавкают. Хозяева здесь вороны. Наверное, галки. Кто здесь? В общем, природа хороша. Природа хороша.
Собаки гавкают. Деревня вспоминается, которой у меня нету в деревне. Возвращаемся. Чуть-чуть побыли, хватит. Хорошего понемножку. Потому что Марина, вы сами знаете, куда хочет иной раз сходить. А если того места назначения нету, приходится терпеть. А нам терпеть нельзя, пенсионерам. Да, улыбайтесь, не улыбайтесь, а это так. Вот придет ваш возраст, тогда вспомните. Вот, а Марине нельзя держать. Терпеть. Так, девчонки, ну вот, видите, и мальчишки спускаемся с горочки. Спускаемся. Девчонки, руки сейчас согрею, а то прям пальцы замерзли, закоченели. Девчонки, смотрите, какое солнце и мальчишки. У Марины даже носовой платок колом стоит. Высмаркиваешься, вода течет из носа и прям тут же мерзнет. Во, мороз-то какой. Красота. Хочу витамин D принять. Сейчас постою, чтобы хотя бы чуть-чуть, минут 5. Вот на солнышке, именно на солнышке. Посмотрите, какое красивое дерево, да? Так снег лежит. Обалдеть. Красота. Природа берет свою. Девчонки, даже и мальчишки, и не хочется уходить отсюда, представляете? Опять пошла в глубину леса. Чуть-чуть надо побыть здесь. Ой, из дома не выходим. А мне сидеть не очень-то полезно. Что-то зашумело. Это там вот в больнице что-то. А здесь, видно, специально расчистили. Видите, здесь расчищена площадочка. Вон женщины идут, по-моему, а я думаю, они идут с канистрами за водичкой. Они с постилочками, чтобы посидеть, если устанут, отдохнуть. Смотрите, какая красота. Красота. Сегодня люди не стала звонить, потому что я вроде бы не собиралась, она пораньше как бы выходит, а я вышла уже в 1 часу на прогулку, поэтому пойду, думаю, сама одна тихо сам с собой веду беседу. Уже до такой степени уже мы привыкли сами с собой разговаривать. Раньше мы бабушек осуждали. Вот идет, бубнит себе под нос. Вот пришло то же самое. Ой, девчонки, все к нам возвращается. Все к нам возвращается. Ой, снег скрипит. Как хорошо. Снег под ногами скрипит. То я уже к концу рощи подошла, где там источник, но я туда не пойду. Но здесь стежки протоптаны, видите, людьми. Ходят без конца, видно. Так, сейчас я направо поверну. Направо повернула. Ой, девчонки, мальчишки, я все время так обращаюсь, потому что некоторые мальчишки обижаются, что я их не называю мальчишками, потому что они меня тоже смотрят, мои любимые. Поэтому я и говорю, всех дел дома не переделаешь. Если быть дома, все, мы будем загружены делами. Казалось бы, вот я одна живу, но все равно у меня тоже ведь есть свои интересы, свои проблемы. Мне времени не хватает. Не хватает, представляете? А если мы сейчас его постоянно варками, жарками занимаемся, уборками, а когда животные, так это вообще и некогда выйти на улицу. Представляете? Некогда выйти на улицу. А что вы орете-то? Разорались.
Ты ж... Ух ты! Ворот-то разорались. Что орете? Так. Ворот. Возвращаюсь. Видно, надо уже идти домой. Потому что уже замерзла. Девчонки, мальчишки, руки замерзли, щеки замерзли. Пойду потихонечку. Зато километры намотаю. А то Марина лодырь стала. А Блуда ничего, не ходит. Все, сидит на диване в этом интернете, в этом нашем любимом Ютубе. Сколько он времени у нас отнимает наш Ютуб? Ой, я не знаю сколько. Услышала стук такой, как будто бы дятел. Сейчас я... Не... Сейчас, секундочку, девчонки. Мальчишки. Тишина. Блаженство. И скрип. Скрипучий снег. Ой, обалдеть. Я этого ждала. Мерзнут руки. А я взяла с собой орешки. Орешки с собой взяла еще. Орешки пожевать. А орешки такие, фундук. Ой. Руки мерзнут. Ну, в чем дело, девчонки, мальчишки. Руки мерзнут. С горочки спускаемся. Женщина идет навстречу мне, которая, видно, со мной вошла в рощу, тоже ходит. Вай, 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 вай. Вай, вай, вай. Только мне давай. Это песню я вспоминаю. Женщины, мы с этой встречаемся уже 3-й раз, наверное. Это у меня лет в 30. Ну да, наверное, 30, а может 38, может 1 был. Ну, не любовник, если я не замужней была, одинокая же женщина, девушка. Ну, молодой человек был. Вот, и он мне такую песню давал слушать. Мне даже кассета осталась. Вот. Вай, вай, вай. Только мне давай. Ой, девчонки, мальчишки. Ой, че, хорошо, что есть что вспомнить. Вот, а у меня есть что вспомнить. Я женщина была. Ого, какая. Ого-го. Любвеобильная. А кто в молодости не был любвеобилен? Все любвеобильны. Кто недополучил, тот недополучил. Рвет и мечет сейчас в 70. А ее нету. Любови-то. Любови-то нету. А нужно брать все вовремя. И любовь, и все. Птичка-то. И любовь, и страсти, и мордасти. Не знаю, пройтись мне. Пройдемся. Ой, и птички поют. Что ж она там, голубочка, кушает? А, там, по-моему, семечки. Конечно, им где ж они греются-то? Жалко, вот он еще, воробушек. Где он? Улетел. Он улетел, но обещал вернуться.
Девчонки, все хочу на выход быстрее. Что-то не получается. Пойду сейчас опять. Только мне кажется, я камеру это в сумку положу, потому что руки мерзнут без конца снимать. Поэтому положу и вернусь обратно, прогуляюсь. Километры намотаю. Я возвратилась опять. Вот так-то. Все. Камеру ложу, буду наматывать километры. Дайте я чуть-чуть пройдусь без камеры. Фу, ой. Иду, девчонки, мальчишки, иду. Понимаете? Вот. Тянет меня ходить, ходить и ходить. Ходить, ходить и ходить. Обязательно. А потому что у меня расположенность к тромбозам, к тромбам. И мне нужно обязательно, чтобы циркуляция в кровеносной системе была обязательна. Если получается застой, то у меня беспокойство. Вот у меня недавно были беспокойства, поэтому плохо себя чувствовала. 2 дня ногу волочила, представляете? 2 дня ногу волочила. А потом с Божьей помощью, с молитвой, все обошлось у меня. Так что молитва, она лечит. Что не говорите, это тот... Молитва, она лечит. Тот, кто верит, до тех она доходит. И к тому, к кому обращаемся, тоже доходит. А кто просто так, чтобы показать только, что вот я, тот может недополучить всего этого. Девчонки, вот так, да-да. Иду, девчонки, мальчишки, иду. Я заметила, постоянно твержу, девчонки, мальчишки, вы уж меня извините, но вот так получается, что я уже до такой степени к вам привыкла, к девчонкам, мальчишкам, что уже все. Уже утром просыпаюсь и говорю: доброе утро, девчонки, мальчишки. Так, девчонки, ну вот теперь-то я думаю, что я нагулялась. Руки у меня согрелись. Теперь можно идти домой. Да-да. Марина набралась сил, бодрости и духа. И иду. Ну что, наверное, девчонки, мальчишки, на этом пока-пока. До новых встреч. Пальчики вверх-вниз. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки, дизлайки. Я всем буду рада. Я женщина добрая, я все прощаю. Надо уметь прощать. Тогда к вам все будет хорошее приходить. Так что подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, дизлайки. Не забудьте нажать на колокольчик. Марина всех любит, ценит, уважает. Пока-пока, мои девочки, мальчики. Пока.